друзья! Я бы хотела вам сделать сегодня обзор сумок для первоклашек в Германии. В Германии есть 3-4 популярные фирмы, от которых родители приобретают рюкзаки для детей. Выбрала я Ergabag, выбрала две модели MC Nile и Fia Kids. Сейчас вам покажу, на чем мы остановили свой выбор и какая сумка нам больше всего понравилась. По отзывам в интернете, если читать и спрашивать у родителей, у многих идет именно акцент на рюкзак Ergabag. Я бы хотела сделать этот обзор на русском языке, так как многие родители, которые живут в Германии, я думаю, что русскоговорящие меня будут смотреть, и чтобы они также понимали, о чем идет речь. Думаю, наш народ, вы все понимаете русский. Может быть, вам это будет также интересно, оставайтесь с нами. Начну я первая с модели MC Nile, там, где вот эта вот змейка. Эту модель, когда я видела в интернете, она прям очень сильно понравилась, так как цвет очень яркий. Это все горит при темноте, так как тут фосфорное освещение. Все 4 рюкзака, они эргономические. Идет именно акцент на позвоночник ребенка. Это ранец. Ранцы, они именно вот как бак, да, они сильные. Это не как рюкзак, чтобы было все мягко. Тут более идет как бачок такой. Сам рюкзак, по идее, очень хороший. Фирма стоит на 2-м, на 3-м месте после фирмы Ergabag. Но по поводу материала нам, как он пришел, когда мы его пощупали, да, вот этот материал, он не так уж и приятный, во-первых, на руку, а во-вторых, он, скорее всего, очень быстро загрязнится. Потом открывать его легко. Внутри у нас идет пенал. Потом идет набор для спорта, да, это спортивная сумка для кроссовок и так далее. И у всех также идет такой маленький пенал для ручек. Вот. Тут пенал очень тонкий. Пенал мне не понравился. Объем большой, но при этом идет, что сам большой объем, он только здесь. Это только один карман. Второй кармашек, он очень маленький, и я думаю, что это неудобно. Эта сумка, она хорошая, я не скажу, что она плохая, но когда я вам сделаю обзор на другие сумки, вы поймете, что здесь сумка не так уж и прочная. Материал мне понравился, и мы сразу эту модель убрали, и она нам не подходит. По поводу сзади, да, здесь очень хорошо сидит, здесь тоже написано, что это эргономический рюкзак, он подходит, все хорошо, но мы его не оценили. Вторая модель, это тоже MC Nile. Модель змейка, она была 2018-2019 года. Эту модель я, к сожалению, не нашла, какого она года. Но здесь также идет пенал, и он тоже такой тоненький. Еще один пенал с карандашами, да. И внутри все то же самое, как и у змейки. Сумочка такая же. Вторая модель нам понравилась более, чем первая модель от змейки. Фирма одна и та же, внутренне все одно и то же, похоже, но здесь материал намного лучше. Он более устойчивый от воды. Есть брелок, который служит как фонарик, да? Хорошие кармашки. Кармашки там тоже были, но что еще хорошо? Сзади можно регулировать на рост ребенка. Какой у ребенка рост, да, маленький он или высокий ребенок, худенький или полненький, это можно регулировать, и он хорошо сидит на ребенке. Вот. Вторая модель нам понравилась, более-менее, пока мы не посмотрели на следующие модели. На рынке у Fia Kids не так уж и много покупателей, да, не так большой спрос, так как идет Ergabag. Когда я искала,
я начала читать форумы, я начала спрашивать у родителей, и многие родители останавливались именно на эргобак, так как он подходит ребенку и высокому, и низкому ребенку. Здесь, например, когда ребенок низкий, здесь все такое четырехугольное, квадратное. Знаете, ребенок идет сам такой щупленький, маленький, и за ним вот этот его рюкзак большой, огроменный, еще и книжки там порой бывают, там и кроссовки и так далее. Он тяжелый, мне кажется, он объемный. У этих двух моделей именно плюс, что они подходят всем деткам. Несмотря. Давайте я начну с этого рюкзака. Что нам тут понравилось? Нам понравились вот эти рюкзаки, которые можно менять. И тема тут была рыбки. Это все морская тема. Хорошо. Открывается он просто вниз и потом шапочку наверх. Внутри идет каталог. Да, и я вам покажу, как выглядят тут сумки. Это его спортивная сумка. На спортивной сумке также имеются наклейки, которые можно склеивать и можно менять местами, когда ребенку надоедает. Также здесь идет пенал. Этот пенал для ручек, он мне тут понравился. Он более-менее прочный, да. Тут ручки стоят отдельно, дальше и так далее. По сравнению с MC9. И идет такой же пенал, как и у других. Качество карандашей мне понравилось тут больше всех, так как они более прочные тоже карандаши. Карандаши у них масляные. И в наборе есть и резинка, и точилка, и линейка, простой карандаш. И дальше и он тоже очень большой, этот рюкзак. Это его плюс. Тут идет два отсека. Один отсек большой, другой чуть-чуть меньше, но намного больше тут отсек второй, чем у двух предыдущих моделей. Хорошо. Что нам не понравилось? Нам не понравилось у всех трех моделей вот то, что внизу. Когда возвращается со школы и плохая пасмурная погода или дождик, да, он ставит это все на лужи, и там у нас будет мокро. Если он где-то на остановке, то вы знаете, какая грязь бывает на остановке. Это все, опять же, неприятно, да, это минус. Я бы сказала, что минус также в его цене, хотя дело не в цене, он стоит 250 евро, да, а этот рюкзак стоит 170. При том, что эргобак стоит 250, и он очень похож с FIA Kids, многое, что имеет этот рюкзак, у эргобака нету в комплекте. Можно, конечно, докупить, но потом получается, что этот рюкзак нам обходится в 300 евро. Я думаю, это слишком для первоклашки. Они сделали тут замок, что тут можно купить такой Sicherheit, или как сказать, тоже фосфорный комплект, который будет светиться здесь и на боках. И просто этим испортили вот этот вот замок. Некоторые не покупают, этот замок почему-то вот тут торчит. Хорошо. Второе. Тут идет кармашек, да, и здесь можно ставить бутылку. Бутылку, которую мы выбрали, она сюда просто не помещается. Конечно, можно найти меньше, но она, то, что мы захотели, это сюда не помещается. Как только бутылку поставил, карман, по идее, большой, но там только поместится одна бутылка и все. Я не знаю, мне кажется, это будет слишком тяжело для ребенка. Здесь бока, карманов нет таких прям больших, но есть кармашек вот в этом боку. Туда просто не сможешь положить что-то объемное. Мы сможем какой-то платочек, наверное, туда положить, какую-то ручку, которую забыли, да. Но сюда не влезет, например, не кошелечек маленький даже хотя бы. Не знаю, телефон, да, он влезет и упадет туда. Но что-то такое объемное, да, мы туда поставить не сможем. В этих карманах тоже минус, они просто стоят и не выполняют никакую функцию. Следующее, что нам понравилось в плюсе, это, конечно же,
Сзади также эргономический рюкзак, да, он так и называется эргобак. Он очень хорошо сидит на спинке ребенка, ребенку не сложно, у ребенка не портится вот этот позвоночник, как мы раньше в детстве давали нам это все, и мы такие скрученные ходили, этого нет. Он также большой по объему, смотря от двух предыдущих моделей, да, эту модель, скорее всего, ребенок точно будет носить до 4 класса. Две предыдущие модели, я не уверена, когда будет зима и будет куртка, они просто не растягиваются, там в объеме намного меньше, чем у эргобака, и может быть до класса 3, скорее всего. Но вот у эргобак он точно до 4 класса дотянет. Очень хороший плюс, что он не меняет свою форму, да, вот он как бы в такой форме баг, да, ранец, он так и останется, он себя не потеряет. У него очень хороший материал по поводу того, если испачкалось, там тряпочкой потереть, и это все очистится. Вот. Минусы по сравнению с этой моделью, потому что эта модель, она стоит 170 евро, как я сказала, да, и в нее много больше комплект. Давайте мы сейчас сделаем обзор этой модели. Я вам скажу цены на них все и скажу, где же мы все-таки остановились, что же мы все-таки видим. Конечно, по отзывам в интернете эргобак стоит на первом месте. Я думаю, я это уже говорила, упоминала, и это многие родители в Германии знают, что именно эргобак на несколько лет не переплачивает. Это модель 4 Kids, FIA Kids. Тут также бак. Здесь просто нужно покрутить, и крышка откроется. Сначала вниз, а потом ребенок сам должен это поднять. Если ребенок забыл этот момент, то крышка не откроется. Тут развернул и сразу наверх. Крышка тоже прочная. Можно закрыть и открыть. Этот рюкзак больше похож на рюкзак взрослых, потому что есть некоторые модели, вот прямо взрослых такое, да. Здесь покажу я вам, что у них входит в комплект. Тут также пенал, также спортивная сумка, пенал для ручек, и здесь есть такой кошелечек. Сумка нам тут очень даже понравилась, потому что низ идет такой. Ты когда что-то ставишь, да, сумка сама по себе стоит. Она как бы имеет опору определенную. Она удобная, ты просто взял и пошел, да. Здесь нам сумка понравилась. Прям супер. Пенал. Как я уже сказала, что пенал и карандаши мне больше понравились у эргобака. У него прочные карандаши. И здесь нет стерки, да, хотя есть линейка. Кажется, только стерки не хватает. Но качество карандашей, конечно, здесь лучше, но все равно, я думаю, родители будут покупать отдельные карандаши от фирмы Стабило, от Пеликана и другие карандаши. Но на первый вид за такие деньги они, да, поставили хорошие карандаши. Пенал для ручек тут тоже идет такой, просто он мягкий. И такая сумочка. Ребенку дать деньги, да, или же ключики повесить сюда и в эту же сумочку. Так, с этой стороны имеется большой карман, и в нем есть замочек. Мы просто можем эту сумку сюда или же отсюда, да, без разницы. Можно и сюда, ничего страшного. Мы просто закрепляем, да, и сумку в кармашек. Он ее не забудет. Закрываем. Сумочка тут. У эргобака есть такая же функция. Эту сумочку сзади идет карманчик. Здесь. Но такую сумку маленькую у эргобака нужно покупать отдельно.
Сколько она стоит, я уже не помню. Я просто посмотрела, что вообще можно докупить. И все, что входит здесь в комплекте, в Эргобаке нужно докупать. Я думаю, это невыгодно, так как он стоит сам 250, и потом отдельно все это закупать, это слишком дорого. Но можно также здесь закрепить, поставить в верхний карманчик и закрыть. Что здесь есть еще? Мы переживали по поводу вот этого материала, что если материал будет мокрым, будут оставаться пятна и так далее. Мы проверили, мы чуть-чуть налили сюда водички. Пятен нету. При этом в другом кармане есть сетка, которую можно во время дождя просто надеть на рюкзак. Все. Ремешки остаются, да, у ребенка на плече, и можно надеть, и он тоже горит, это тоже. Тут, я думаю, его можно также снять и просто не ставить в летнее время, чтобы этот карман использовать как-то по-другому. Есть кармашек, и он с таким утеплителем, с охладителем, да, в теплое время он охлаждает, в холодное время он утепляет. Можно ему сюда вот его брод-дозы, вот эти бутерброды и так далее класть сюда, и я думаю, будет очень даже хорошо. И такой кармашек, знаете, большой, прям что вот эти вот боксы для еды, они сюда поместятся, квадратные. Здесь, как я сказала, здесь мы поставим только бутылочку, да. Некоторые бутылочки, они просто не закроются и сюда не поместятся. Или поместится, и там будет только одна бутылочка. А тут бутылку можно и в этот карман пойти. Этот карман, он очень такой глубокий. Можно и сюда. Дальше. Внутри у нас идут опять кармашки. Здесь идет дополнительный маленький кармашек. Имя ребенка. Здесь идет также замочек маленький. Да. Внутри, опять же, я не знаю, вам видно или нет, здесь идут опять карманы на Эргобаке. И второй дополнительный кармашек, он тоже становится и маленьким, и большим, он такой функциональный, и это нам очень понравилось. По поводу глубины, да, здесь намного глубже, чем на Эргобаке получается. Сейчас еще раз посмотрю. Да, по поводу глубины здесь намного глубже. Это можно поднять, еще сделать шире, уже, да. А тут ничего шире и уже мы сделать уже не сможем, так как это все как коробка такая вот стоит и больше не двигается. Стороны, да. Вот эта вот ручка, это единственная ручка из всех этих 4 моделей, которая такая прочная. Здесь идет просто тряпочка. В других моделях также просто тряпочка, но тут ручка прям супер. Смотрите, она тоже. По поводу ремешков, они также дышащие. Ремешки тут, конечно же, чуть побольше, да, но мне кажется, они более прочнее, нежели эти тонкие ремни. Может быть, эти тонкие ремни будут как-то, да, не мешать ребенку в летнее время, но в летнее время, какую бы сумку мы ни брали, нам все равно будет жарко. Тут все дышащее, регулируется спинка на маленького ребенка, на большого ребенка. Тут стоят размеры S, SM, ML и просто L. Мне почему-то кажется, что этот рюкзак ребенок даже может проносить до 5 класса. В описании написано регулировать под спинку ребенка. Открываете, регулируете и потом опять закрываете. Такой регулировки не было только вот у MT Nile, где была змейка. Там этой регулировки не было, а в другой модели была. Я еще у этих обоих рюкзаков, я вообще проверила у всех рюкзаков. Я сделала самую большую вот ширину, да, вот этот объем, что если вдруг ребенок будет в куртке, как это все будет на нем сидеть. Только у этих 2 моделей получилось так, что объем большой. Больше, конечно же, у Fia Kids, намного больше, чем у Эргобака.
И мне понравились сами ремешки. Знаете, тут ремешок тоже идет простой какой-то, вот, как и у других моделей, да. И то он здесь еще такой прочный, а тут совсем просто все. Я думаю, за такую цену это слишком просто. Конечно, тут тоже регулируется, да, вниз, вверх можно. И тут также можно перемещать это все вниз и вверх по ребенку. Сзади получается здесь намного это все удобнее. Поэтому я решила, что этот рюкзак все-таки ребенок будет носить намного дольше, чем эргобак. Мы много думали. Я заказывала это все онлайн, чтобы протестить, так как у меня, я думаю, многие знают, особый мальчик. Его особо так в магазин не сводишь, не посмотришь, что ему нравится. Поэтому мы заказали это все на дом, проверили. Мне многие тоже мамы писали, что это нужно смотреть уже дома, примерять, как что. Мой малыш примерять не за все, и мы сами как-то разобрались. Оставили мы свой выбор все-таки на Fia Kids, так как он стоит 170 евро. И тут даже речь идет не о цене, а о самом качестве, о прочности, да, о удобстве и о комплектации этих рюкзаков. Несмотря на цену, эргобак не имеет полную комплектацию, как Fia Kids. Я не искала долго, не посмотрела, когда Fia Kids вышел, как там все, да, может быть, у фирм такое бывает, когда они только выходят, они прям все в этот комплект кладут, а после того, как продажи пошли, это потихонечку оттуда убирается и продается все отдельно. Но мы свой выбор остановили на этом рюкзаке. Я надеюсь, что он не превратится вот здесь вот материал в катушки, потому что мы к этому тоже долго присматривались, смотрели, будет ли что-нибудь, но думаю, надеюсь, что ничего не будет. Через год, через два моего ребенка будут возить автобус в школу, да, и как-то не думаю, что у нас прям будет все так печально, грязно и так далее. Я хотела также тут добавить по поводу, что нам больше всего понравилось в этой модели, это вот эти вот ножки. У всех этих моделей тут идет так, да, здесь идет, что он тоже, сумка не лежит прям полностью, как вот тут, да, но здесь тоже поставлен пластик, его можно почистить, по идее, но все время этот пластик чистить, он потом растирается и так далее. Тут мы сразу сказали, помимо того, что они это сделали хорошо, если бы был пластик, еще более-менее все это чистить. Но тут на нем стоит материал. Вы знаете, когда на такие материалы попадает какая-то шоколадка, что-то еще, ты когда начинаешь потирать, это все такое превращается в белое, да, неприятное, не отходит просто. И вот это вот большой минус у эргобака. Мне это не понравилось. На остановках очень грязно, на улицах грязно. Ребенок где-то поставит и принесет всю эту заразу домой. И нет. Здесь получается, что стоят 4 ножки. И сам рюкзак, он просто не обтирается, да, об землю, не будет обтираться об что-то, не будет собирать всю пыль. И придется здесь чистить, конечно, да, но это тоже плюс. Поэтому по поводу эргобака я его, конечно, заказала. Я хотела посмотреть, я хотела пощупать. Мы в магазине посмотрели, сколько у знакомых спросили, у всех эта модель, но нам она не понравилась, поэтому мы остановились в выборе. Цен. Это MT Nile со змейкой, он стоил 150. Этих всех рюкзаков он самый такой дешевый, да, он стоил 150 евро. Здесь цена была 170 евро. Тут цена была 171 евро, только на 1 евро была разница. И на эргобаке цена была 250 евро. Поэтому за такие деньги и за такую комплектацию, я думаю, этого не стоит. Плюс в эргобаке одинаковый и этот, и эргобак. Эргобак самый тяжелый, кстати. Если еще туда положить книжки и положить кроссовки, когда у них спорт, то он будет тяжелее всех. Тут идет
более-менее средненько, и тут совсем не тяжелый. Вот. Вес этого и этого одинаковый, несмотря на то, что здесь очень даже широкий. Вот. Вот этого магнитика и тут, да. У этой модели также есть тут наклеечки. Если ребенок хочет, он просто отклеивает и где-нибудь эти наклейки может приклеить. Никаких проблем, минусов тут мы не видим. Это было, что он не теряет свой вид. Он свой вид не потеряет. Вот он как коробка, да, можно сказать, стоит, он так и будет стоять. Что произойдет здесь, мы не знаем. Но я думаю, что так как он более такой, знаете, матерчатый, да, тут такой материал, с ним тоже ничего особо не случится. По поводу стирок я совсем еще об этом не задумывалась. Рогобак можно было бы так потереть тряпочкой. Тут особо тряпочкой не потерешь. Тут нужно будет это все стирать. Мы посмотрим. Но мы остановили выбор на нем. Это был наш такой обзор. Да, я хотела вам показать, рассказать, так как мама первоклашки сама везде искала, ходила, спрашивала, да, и все прям так помешаны почему-то на этой модели. Я не знаю, может быть, Фея Кидс не так уж и пока себя разрекламировала и вышла на рынок, да, но мне эта модель понравилась намного больше. Надеюсь, что наш малыш купить хоть 10 моделей, вам это все отправит в течение 14 дней, просто отправить это все назад. После того, как мы выбрали, сейчас мы будем заниматься тем, что это все нужно будет упаковать и обратно отправить. Кстати, по поводу вам будет полезно. Всего доброго, до свидания.